это город, синоним идеи, образа смыслов, творческой имагинации. И кем мы в нем стали, трактует дидактика дискурса, обобщения, символа, сегментации. Это место пишет о непрерывности времени, открытка из города К. Это косвенный текст, это племя и соленое море рука, город Мирт, город Мир, город Сад, вечный мир метафизики Канта, или западный ветер на карте, или гофманский черный экстракт, макрокосм Леонова, восход 2, временной конструкт, архаизм, слова и столетний седов, и природный ген, монотонный орган кафедральных стен. Этот город ритмической тканью выстелил риторику бытия, потому как в сознании вечного нет этапов. Есть ты и я, есть культурный код местности, а к нему визуальный код. То, что кажется интересным, непременно произойдет. Трансформация синтаксиса, историческая точность, наслоение Балтика, город прочный, фрагментация части целого отпустила и накипела. Кентарь, золотое жерло на шее осени. Добро пожаловать в гости. Станет просто так любить, украдкой душу уложив в кровать. Не надо лишних слов, ведь тишина острее всех прелюдий языка. На берег рьяно упадет волна, заточенную шашкой казака. Кругом тоска, вселенская тоска. И разум ищет в попыхах во тьме любовь, что словно шелк свежа, легка. Любовь, что силы даст тебе и мне. В огне сгорают сумерки эпох, и каждый вздох во тьме — обычный вздох. Я — странный, эфемерный человек, в котором спит простой и светлый Бог. Забери меня, пурпурная река, выснеси меня под облака. Хочу встретить там рассвет и не бояться больше бед. Дышать там буду полной грудью и наслаждаться ясным небом. Забери меня, пурпурная река, выснеси меня под облака. Хочу забыть там образ милый, так горячо еще любимый. Другой пусть мутит он сознание, мне не нужны его признания. И стоя на холодном берегу, я умоляю и прошу, забери меня, пурпурная река. Выснеси меня под облака. Прости меня, леса во мне и темны. Оставлен дом вдали и позабыты причины и последствия вины. Мы квиты. Сарай забытый, дерево сгниет, но прорастают из корней осины. Когда нас двое странных хоровод, красивый, священные узы из небытия. Из ада бы идут потоки связи. Чего же ангелы от нас хотят? Рассказов. Священная ночь. Тропа вдали пуста. Уйдешь еще с утра и не вернешься.
тянулись волчьи ягоды с куста до солнца. Я знаю, завтра будет лучший день. Прошедшее запомнится как бред. Пройдет гроза, оставив свежий след, который даст просвет любви взамен. Немое сердце просит перемен. Кто ищет блеск намеков и примет, надежды светом, тот навек согрет. Кто верует, естественно блажен. На свет надежды трудно сохранить и нелегко себе не изменить. В житейской суете не потеряться. Пускай пройдет так много-много лет, верни себе опять надежды свет. Усилия твои не возбранятся. Сонный город разбудит дождь, что танцует, стуча по плитке. Мы гуляем, а он не похож на полученную открытку. Из письма, где твоя улыбка дымкой вынырнула из фраз. Я тогда ощутила зыбкость, что ты выставил на показ. Но мой хвост не словил удачу. Только перышко на руке, в ритме капель бы петь, я плачу, узел делая на шнурке. Не забуду, как вышла карта из колоды шутливых рук. Мы с советских дворов стандарты, что не верят в случайность букв и крапленых вольтов, десяток не пускают в порочный круг. Нам судьба прилетает в окна вместе с капельками дождя, если ты не готов промокнуть, нам в любовь не забить гвоздя.